hari jaya kopi jana balaba jaya girivara hari jaya radha madhava jaya kunja bihari jaya radha madhava jaya jaswadanandana braj jananjana Hare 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 Hare
चक्षुरुन्मीलितं येन तस्मै श्री गुरवे नमः गुरवे गौरचन्द्राय राधिकाय इष्टदाले कृष्णाय कृष्णभक्ताय तद्भक्ताय नमो नमः पञ्चाकल्पतरुभ्यश्च कृपासिन्धुभ्यः च पतितानां पावनेभ्यो वैष्णवेभ्यो नमो नमः जय श्री कृष्ण चैतन्य प्रभु नित्यानंद श्री अद्वैत गदाधर श्रीवासादि गौर भक्त वृंद बोलो हरे कृष्ण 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 हरे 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 राम राम बोलो हरे कृष्ण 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 हरे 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 राम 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 हरे हरे फास्ट ऑफ ऑल अपरि माय अनलिमिटेड ओपन सेट माय स्पिरिचुअल मास्टर नित्यलीला प्रभुष्णु विष्णु पाद अष्टोदर सत श्री श्री श्रीमद भक्ति श्री रूप सिद्धार्थ गोस्वामी महाराज देन सेम ओपन सेट ऑफ अपरि माय शिक्षा गुरुदेव नित्यलीला प्रभुष्णु विष्णु पाद अष्टोदर सत श्री श्रीमद भक्ति वेदांत श्रीला नारायण गोस्वामी महाराज All the Vaishnavas and all the Vaishnavas. Мама, возьмите, пожалуйста, ребенка. Who is this mother? Нам нужно обязательно следить за ребенком. У нас же сейчас лекция, будет концентрация. А мы на 2 метра ехали. Молодец. Хорошо. He came here by metro. Один на сером, потом на зеленом, да? Как зовут малыша? Вова. Вова, сядь, пожалуйста, сзади. У нас сейчас лекция, как в школе будет. Иди назад. А то тебя сейчас спрашивать будут. Экзамены тебе сделают. Давай, иди назад. Окей. Прежде всего, предлагаю поклоном моему дикше духовному учителю Нитилила Правиштхаму Вишнупада, что дорошата Шишима Шили Бхакти Шируп Сиданти Касай Махараджу, а также моему шикше духовному учителю Нитилила Правиштхаму Вишнупада, что дорошата Шишима Шили Бхакти Виданти Нарайни Гасами Махараджу, всем Вашнава, Вашнаве и гостям. Yeah, today he tried listening some glories of this Gurudev. Yeah, so when you are listening the past time of Vaishnavas, you know, this is the so glory. So glory is the past time of Vaishnava. Why? Mahaprabhu, you know,
फिर गाधर फिर दे महाप्रभु को गाधर पंडित ने गाधर पंडित आक्सिंग व्हाट टुडे यू आर लिसनिंग बोलो ओनली टेल द पास्ट टाइम ऑफ वैष्णवास बोलो हाय वेन लिसनिंग द पास्ट टाइम ऑफ वैष्णवास हाउ दे आर डूइंग साधन भजन फॉर अटेंड टू लर्न दे कैन लर्न सो मच टीचिंग ऑफ दिस वैष्णवास पास्ट टाइम सो यू आर लिसनिंग श्रीमद भागवत ऑल्सो What is the meaning of Bhagavata? Bhagavata meaning is the Bhagavata Katha iti Bhagavata. Where is the Bhagavatanam Katha? Where is the past time of Vaishnavas? This is the Bhagavata. So, so today we are listening to Gurudev some past time. Сегодня вечером мы будем слушать о нашем учителе, Вишнупаша Шимаши Шрили Бхактивиданта Нараяна Госвами Махараджам. Это самые полезные повествования для нас, самое лучшее харикатха. Самое полезное это именно слушать о преданных. Когда Шри Чайтанья Махапрабху приходил к Гададхару Пандиту в Пуре, и тот спрашивал, что ты хочешь сегодня послушать, тот всегда говорил, что о преданных. Расскажи мне, Гададхар, о преданных. Что такое Бхагаватам вообще? Бхагаватам это то, что описывает преданных, их жизни, их служения, их преданность Богу. И сегодня мы будем рассказывать о Шриле Гурудеве. Yeah, so our Maharaj pastime is the very, very nice pastime of Gurudev. And the, herself, Srimati Radharani, she is the toll, you know this toll, oh, this Narayana Goswami is my Sakhi, she is the my Manjari. So Radharani herself gave dream to this pujari of seva kunja, you take some prasad and give to my Narayana Maharaj. So this way our Gurudev is the, you know, he is the perfect sadhu and he is the pure Vaishnavas. Radharani herself is the rest established this thing. Итак, Шрила Гурудев это на возвышенная личность с высоким положением, которое доказала сама Шримати Радхарани. Во время Картики, когда она пришла во сне к Пуджари, она попросила его отнести прасадам ее сакхи на Шриле Нараяне Махараджа в Гопинат Бхаван. И тогда там появился Пуджари и принес туда прасадам и Сева Кунджа. Он был неимоверно рад и счастлив, что сама Радхарани, он никогда ее в жизни не видел, а тут она появилась во сне и сказал, отнеси это моей сакхи. То есть Шрила Гурудева даже сама Радхарани подтвердила, чтобы мы знали. So our Maharaj pastime, there are so many teaching in this pastime. You know, he's the himself telling. Now you can serve whole world, he the go he the glories. Hello, why the whole world go he the glories? Telling this is the pastime, is that you have some Guru Nishtha, you have had some Gurudev. So scripturally, jasya deva para bhakti yatha deva tatha guru tasait katita dharta prakasanti mahatman. Shastra is the telling what is the meaning. So, first you have nishtha of Gurudev, then the same nishtha, three times of this is the bhakti devotee, you know, one kanishtha madhyam uttam. Telling who is the one, is the another, you know, this is, here telling, who is the Uttama devotee? Well, as much he has love affection to Krishna, then more than, you know, love affection to this Gurudev, he is the Uttama Vaishnavas. And who is the Madhyama Vaishnavas? How he is the, you know, how he is the doing love affection to Krishna, and they said that much love affection to Gurudev, he is the Madhyama Vaishnava. And if the Kanishtha Vaishnava, that, but they are doing so much love affection to Krishna, but not that much affection to Gurudev. He is the Kanishtha Krishna. So necessary Gurudev always telling, the spiritual life, main bhakti is that you have Guru Nishtha. If you have some Guru Nishtha, yes, then very quickly your spiritual life will increase. If you have not any Guru Nishtha, give example like this, Jha Dhanu Veva Rakshat. Maybe you know this slope. Jha Dhanu Veva Rakshat. Like this one is cow. Oh. Yeah, this is Janva Vraksat. So this bhakti is the useless, this bhakti. Итак,
мы знаем такое знаменитое утверждение, как «Ясья деви пара бхакти, татха деви татха гуру». Тасья тека тхатики адха пракашанти махатмана. В этом стихе простое его объяснение звучит следующим образом. То, насколько ты поклоняешься, твое поклонение, твоя вера в гуру такая же, если ты будешь поклоняться своему гуру так же, как в Кришну, или более точно, великие души, которые поклоняются гуру так же, как Кришне, им открывается вся абсолютная истина. Это простой перевод этого стиха. То есть великие души — это те, которые поклоняются своему гуру наравне с Кришной. Таким великим душам открывается вся истина. Это простой перевод этого стиха. Вот. На самом деле этот стих является барометром для того, чтобы определить, на самом деле, является ли этот вайшнав каништа вайшнав, мады-мады вайшнав или уттама вайшнав. Каким образом этот стих является барометром к пониманию этого? Уттама вайшнав — это тот, который имеет веру в гуру больше, чем веру в Бога даже. Вот это уттама вайшнав. Мадхима вайшнав или вайшнав среднего уровня, вот он верит в своего гуру наравне веру в Бога. А каништа адхикари или начинающий преданный, он верит в веру, имеет веру в Кришну больше, чем веру в своего гуру. Шрила Гурудев, когда облетал множество раз этот мир, он всегда говорил, что вся сила проповеди, вся сила приходит из Гуру Ништы. Вся сила баджана приходит из Гуру Ништы. Вся сила приходит из непреклонной веры в своего учителя. Именно поэтому Шрила Гурудев говорит: я сейчас объезжаю весь мир, и тысячи людей приходят ко мне, и они слышают от меня. Вера в гуру — это самое главное. А если такой веры нет, то шабда брамани нишнато на нишчае паэйяди яидханис ива ракшадха. А если такой веры нет, то ты купил корову, у нее молока нету. Все твои усилия останутся, будут бесплодными. Все твои усилия в бхакти, все твои усилия в поклонении Богу, все твои усилия в воздержании, все твои усилия в аскезах, все твои усилия в изучении вед, все будет напрасное. Ты никогда не получишь молока. So our Upanishad, in our Upanishad about this Guru Seva, there are so many examples in this Upanishad. One is the Udalak. Yeah, the Udalak is the, now when he came to Gurudev, study for Gurudev house, then one time became so heavy rain. And this water, now this field, this water is to go out, you know. Telling, oh, Udalak, you can go look this field, and when it goes, coming heavy rain. But now this field, all water is to go out of this field. Now he try make some dam, but anyhow cannot do. Then what happening to do, he sleep there. Yes. And when come time, he says, oh my, Udalak, where are you? He's not coming. Well, Udalak, where are you? Well, Gurudev, I am here. Well, what are you doing? Well, Gurudev, I try make dam, but anyhow, you know, come so heavy rain, go out water, so I am asleep. This body becomes, you know, this body sleep. Then Gurudev and his son become so happy. Oh, how he tried to do Guru Seva and give them mercy. Then all, you know, scripture, Siddhanta manifested this heart. This is the one Udalak, how he did Gurudev. Srila Gurudev рассказывал пример настоящего служения своему гуру. В частности, например, вот эту историю про одного юношу Удалак. Он был учеником, и в обязанности ученика было жить в ашраме, в школе своего учителя, и служить ему. И так получилось, была очень ненастная погода, и такой сильный дождь шел, что размыло поля, на которых рос рис.
И если сейчас вот эта вода вся выйдет с поля, то урожая не будет. Рис может расти только в воде. Для этого нужно переграждение. А этот ливень, он был настолько сильный, что он просто снес эти заграждения. Тогда гуру послал своего ученика, чтобы тот решил ситуацию. И тот что только не пробовал. И ветки подкладывал, и камни подкладывал, и ничего. Был такой сильный, ничего не получалось, все размывало. В итоге он положил самого себя. Он просто лег и перегородил этот поток воды, чтобы вода не вышла из поля. Когда долгое время не возвращался удалок, учитель уже сам пошел искать. Он пошел его и нашел в таком положении. Удалок, где ты? Я тут. Произносил удалок, который был уже без сил, обессиленный. Это была ночь, озноб, и он лежал в этой воде. Что же ты делаешь здесь? И тогда удалок объяснил о том, что у меня другого выхода не было, чтобы спасти наше, спасти ваше поле. И вот тогда гуру, удовлетворенный таким служением, он проявляет, он кладет ладони ему на голову, говорит, пусть все знание вед, упанишат, все это проявится в твоем сердце. Только в результате такого служения, Шрила Гурудев говорит, подобного служения мы действительно можем познать веда. And Gurudev, he gave example on the Upamanyu. Yeah, when Upamanyu came to Guru Ashram, Gurudev telling, oh, go, do cow grazing. But Gurudev never gave anything for eating. But then he saw, he going cow grazing, but this health is a good health. Well, I did not eat for anything, how am I going to healthy? Well, Gurudev, I sometimes am drinking the milk in cow's milk. Why? I did not give honor to you. If you did drink this milk cow, then what? Drinking this cow, you never drink. Even Gurudev saw it very healthy. Well, how you become healthy? Well, Gurudev, you held this cup, drink this milk, and both sides come some foam. This foam I am eating, soy. Well, no, they are in the cup, you eating this foam, so they are making more foam from you. So never eat this thing. Now you never eat, now so much hungry now. One tree, this is a poison tree. When you broken, then this juice like this milk, you know. Now when you drink, then you become blind and fall down one way. And when Gurudev saw, every time he did not get, Gurudev coming, will say, Upamanyo, where are you? Well, Gurudev, I am here. Well, where are you? Well, what happening? Well, Gurudev, I am become blind, you know. Then Gurudev saw this seva, you know. This whole day, how the Guru Seva, Gurudev became so happy and gave benediction this head, gave the heart. All Ved, Vedanta, everything manifested in your hand, all Siddhanta manifested. So this Upanishad gave how he do some Guru Seva and this all scripture gyan came to his heart. Другой пример Шрила Гурудев давал, чтобы понять, как обрести понимание Вед, осознание Вед, который может только по милости гуру, и гуру всегда испытывает главное своего ученика, прежде чем дать ему это осознание. Например, вот рассказывал про ученики Упаманью. Гуру попросил его пасти коров и не объяснил, вообще ничего не говорил о том, а как чем он будет питаться, что он будет есть. А Упаманью, как настоящий ученик, он даже не стал ничего спрашивать, ничего требовать. Но гуру не сказал, значит, я сам должен найти. И через несколько дней гуру решил поинтересоваться. Упаманью, ты такой упитанный, крупненький, здоровенький. Ты чем питаешься? И Упаманью говорит, ну я просто молоко, то, что остается у коровы молоко в имени. Я на этом и живу, на одно молоко. И тогда гуру говорит, Упаманью, я тебе разрешал пить молоко, ты не должен молоко пить с сегодняшнего дня. И опять не объяснила, чем он тогда может питаться. И Упаманью отправился пасти коров. Через несколько дней гуру спрашивает, Упаманью, ты все-таки, ты чем питаешься? Ну, я просто сливки, которые остаются на губах у телят после того, когда они молоко пили. И тогда гуру стала выругать.
Ты тоже этого не должен делать. Это телята для тебя сливки. Знаешь, что ты их ешь. И поэтому я для тебя больше сливок оставляют у себя на мордочке. И ты не должен с сегодняшнего дня это делать. И опять мне объяснила, чем тогда он должен питаться. Но через несколько дней корову вообще, точнее через день корову вообще вернулись одни. Упомани не пришел. И тогда гуру пошел искать Упоманью. Упоманью! Кричал он. Упоманью! И нашел его в колодце. Говорит, что ты там делаешь? Зачем ты туда забрался? О, учитель, мне ничего не оставалось делать. Я был очень голоден. Вы не разрешили мне принимать молоко и сливки. Я нашел какое-то растение. Оно было очень похоже на молоко. Я его выпил и ослеп и упал сюда. Вот так гуру был доволен, как неукоснительно следует наставлениям ученик. Настоящий ученик. Значит, он достоин бхакти. И тогда он вернул ему зрение и подарил ему осознание всех вед. And also Gurudev gave example like Sudama and Krishna. Himself Krishna and Sudama. Krishna is the supreme personal Godhead. He also sent some example how you can do Guru Seva. Himself when this Guru Mata sent for food and how they are coming heavy rain. But still they are doing Guru Seva. When Gurudev looked this thing, Gurudev became so happy and gave benediction. One day you are both become very famous of this whole world. Yeah? And they are all, every scripture manifested in your heart. Krishna himself are doing Guru Seva also. So Krishna is telling, oh Sudama, when somebody doing Guru Seva, how much preach? I can, anywhere I cannot like this preach. Когда Господь приходит сюда в каждую эпоху и устанавливает все правила дхармы или религии, он сам всегда принимает учителя и показывает, как идеально нужно служить своему учителю. Например, Кришна, когда учился в Гурукале у Сандипани Муни, у него был его одноклассник Судама, Брахман Судама. И они вдвоем служили своему учителю. Однажды тоже была очень сильная ненастья, был сильный шторм, и гуру Мата, то есть жена гуру, послала мальчиков за хворостом. И потом наступила ненастья, потом наступил шторм. И когда это застало их в лесу, они старались спасти хворост. Все буквально наводняло водой, и им ничего не оставалось, было уже темно, они уже не могли никуда вернуться, они не видели дороги, куда идти. И они спасали хворост, держали его на весу. И вот так под утро практически нашел их гуру. Сказал, о, Судама, о, Кришна, где вы? Мы тут, нашел их Гурудев. И тогда он узнал о том, с каким силой, с каким желанием они послужили своему учителю, спасая этот хворост. Тогда он сказал, я очень довольна вашим служением, вы настоящие ученики, и поэтому обязательно все знание вед откроется в вашем сердце. Yeah. So, you know, telling two kinds of seva. One is the Bapu seva and Bani seva. They are doing like Bapu seva, also one also Bani seva. Like you can see Prabhupada, you know, this is the Prabhupada. He did not do some, you know, this is the Gaur Kishore Das Swamiji Maharaj in Bapu seva. But you can see Srila Prabhupada, whole world teaching the glories of Gurudev. So whole world now, Sri Gaur Kishore Das Swamiji Maharaj, why Prabhupada doing so much preaching? Sri Narottam Das Thakur, yes, he also doing little bit of Bapu Seva, he also doing Bani Seva, and whole world glories. And this Rupa Goswami, and Jiva Goswami, and he also doing this Bani Seva, whole world is preaching, and is writing so many scriptures. So telling this is two kind of seva. So Narottam Das Thakur telling Sri Chaitanya Manavishtam Sthapitam Jon Bhutkale Swayam Rupa Gadamajam Dadanti Sopadantitam. Well, Sri Chaitanya Manavishtam. But is the desire of Mahaprabhu, you know, who is the established, this Rupa Goswami is the established, this thing. Telling also one Bapu Seva, one is the Bani Seva also. So also this both seva is the seva. But Gurudev desire is the, what is the desire of Gurudev? First desire, you are without duplicity, you are doing nicely bhajan, and also you are also preaching the glory of Mahaprabhu. This is the Gurudev desire. So
Where like this our Bhaktivedanta Narayana Goswami Maharaj is the preaching of Lord Mahaprabhu. Now everybody know this Kesava Goswami Maharaj. How this Guru is the preaching the whole world. So now also this Gurudev also know everybody. So there are two kinds of sevas. Итак, служение духовному учителю бывает двух видов. Это вапу сева и вани сева. Вапу сева – это служение непосредственно духовному учителю, его телу. А вани сева – это служение его учителю, его учению. Оба служения необходимы. Вначале мы можем послужить его телу, но даже если не получается это послужить, самое главное – это служение его наставлением, служение его учению. Как, например, примером этого может служить Шрила Бхактисиддханта, это можно видеть во всей нашей сампрадае, Шрила Бхактисиддханта Сарасвати Прабхупада. У него не было вапу служения. Он непосредственно не служил телу Гаур Кишора Дас Бабаджи Махараджа, но он всю свою жизнь он отдал служение его учению. И теперь, благодаря его усилиям, весь мир следует идеалам Шрила Гаури Кишора Дас Бабаджи Махараджа. Возьмем, например, Шрила Нарутама Дас Таку, у которого тоже было совсем небольшое вапу, сева, но всю свою жизнь он отдал именно служение учению своего учителя Шри Дживы Госвами. Он получил образование у Шри Дживы Госвами и отправился в Кхетури, где и началась массовая проповедь. Возьмем всех наших учителей, и мы увидим, что они отдавали всю свою жизнь, посвящали именно служение Ване, служение учению своего учителя. И Шри Чайтанья Манавишта. Шри с вами пишет, Шри Чайтанья Манавишта, стапи там я набутали. Шри Рупа Госвами, он тоже непосредственно не служил никогда вообще Шри Чайтанья Махапрабху. Он всегда служил его учению, он раскрыл и исполнил его заветное желание. И Шрила Гурудев наш взять, он всю свою жизнь проповедовал об этом учении, всю свою жизнь отдал, чтобы прославить своего духовного учителя и всем дать идеалы стремления нашей Гуру Варги. И благодаря ему мы знаем о Шриле Бхакти Прагьяне Кешава Госвами Махарадже. So, one time, your Bhaktivedanta Srila Narayana Goswami Maharaj once he told, I heard when he preaching whole world, so many people coming, Then one day Gurudev is telling, oh, if you still now, Gurudev, the present of this material world, now whole world I am going, so many people came to me. Then Gurudev saw this thing, how become so much happy. Oh, Narayana Maharaj preaching everywhere, so many beautiful, this is the, like they got bumblebee coming, they are drinking this honey. So, still, Gurudev is the Gurudev Maharaj telling, Guru Varga always they are present, always they are eternal there. But if Gurudev is still now present here, how much happy? So like this, all like this father have good big business. All father have big hope. After me make such a son who is the my this business makes spread, and look this business, then he becomes so happy. Like this our Guru Varga, they are always they are keep some hope. After me, necessary such a person who is looking this, this whole, this Mahaprabhu Parampara, what is the Parampara, this Suddha Vichar, this is the necessary, I have such a very good way, after me he is looking. They are always keep this hope. So if somebody do this thing, Gurudev becomes so happy to you. Maharaj хочет передать нам о том, что желать сокровенное желание учителя. Говорит, я слышал о том, как Шрила Гурудев часто говорил, сейчас так много людей приходит, так много замечательных шмелей слетается на этот аромат. Я так рад, так много людей с каждой стран приезжает и следует этому. Как бы сейчас Гурудев стоял бы, как бы он сейчас был бы доволен, говорил Гурудев, как бы сейчас Бхакти Прагьяна Кешава Госвами Махарадж был бы горд и доволен тем, что вот такая идет проповедь замечательная, что Нараяна Госвами Махарадж делает такую проповедь для нашей линии. И
If still Gurudev always present, but actually if still Gurudev, Jaha becomes Samadhanahat. И потом Махарадж дал пример о том, что если, например, возьмем любого бизнесмена, который всю свою жизнь положил на развитие определенного дела, он мечтает, чтобы у него такой был сын, который будет увеличивать, который сделает этот бизнес, просто распространит его повсюду. Вот тогда вот таким сыном отец будет гордиться, и он будет очень-очень доволен. Наш Шрила Гурудев, он тоже всю свою жизнь отдал служению этому бизнесу, служению Шри Чайтанья Махапрабху. И как бы он был бы доволен, каждый учитель мечтает об одном, чтобы после меня остался кто-то такой, который продолжит это широко давать людям, чтобы у всех была возможность это заниматься. Это и есть сокровенное желание каждого учителя. Хорошо. Now, so now you are Gurudev children. Вы, говорит, дети Гурудева. Children. So necessary Gurudev, this wealth, this material Gurudev, the real wealth, this is bhakti, bhajan. And this our parampara, this is the, you know, our guru parampara, and this is vichar. So if you are very nicely follow and preaching, then Gurudev becomes so happy to you. Yeah, Gurudev же очень богат. Он же нам оставил такое богатство. Что является богатством Гурудева? Это его идеалы. Его идеалы чистого, самого возвышенного бхакти. Вот это нам оставлено в наследство. И нам нужно правильно этим воспользоваться, чтобы нести это дальше. Хорошо. Hari Bol, Nitai Gaur Brahmanande. Hari Bol. Tell here, so many Gurudev disciples here. They everyone try little glories of Gurudev and some Guru Tattva. Здесь очень много сейчас учеников Шрилы Гурудева. Мы просто понемножку сейчас все его прославим. Хорошо. One minute to put one kirtan, then can start. После киртана начнем. And tomorrow is the very good tirthi tomorrow. Завтра будет очень хороший тирхи. Шрила Бхакти Сиддханта Сарасвати Госвами Прабхупада appears today. Ого, завтра будет день явления Шрилы Бхакти Сиддханты Сарасвати Прабхупады. So you are, you know, try to little bit do bhajan. This is the mercy of Srila Bhakti Siddhanta Saraswati Thakur. If you did not can, impossible was to eat here, drink some, listen Harikatha Kirtan, this is not possible. Only, you know, the Prabhupada, you know. So you are doing, try to little bit do Kirtan Harikatha. Говорит, весь тот небольшой баджан, который мы сейчас совершаем, это только по милости Шрилы Бхакти Сиддханты Сарасвати Прабхупады. Иначе просто нас бы тут не было вообще, и мы бы ничем не занимались. Шрила Прабхупада ки! Окей. Мамал, come here, front. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna.
Начать говорить о Шиле Гурудеве. Поднимите руки. Хари Кришна. Хари Бал, и Каркам. This Prabhu. Хари Кришна, this Prabhu. Гаруда Прабху. Гаруда Прабху. After you? After. After? Okay. You have to say it? Come. No. Суканта, Суканта Прабху. Окей, Суканта Прабху. Tell everyone, tell five, please. Всего дай минут, чтобы прославить Шрила Гурудева. Не нужно стесняться и перепрыгивать через щелки. Намагинати Марандасина, Гана-гана Шалакая, Чакшурам Литамина, Тасмай Ши Гурава Намаха, Намо Вишнупадая, Радхикая Сриятхана, Шришимат Бхактивиданта Нарава, Нитинамина. Предлагаю свои смиренные поклоны моему духовному учителю Нитиледа Правишна Вишнупада Парамахамса, Парамараде Гурудева, Рупану Говорящая Ришишимат Бхактивиданта Нарава, Набусвай Махараджу, все наши Рупану Гуру Варги, собравшись здесь преданным Вайшнаве гостям и собравшим у нас здесь всех Шри Шримад Бхактиведанта Шридхара Махараджа. 5 минут, чтобы прославить океан. Шрила Гурудев учил, что в Ведах однажды один царь, который заботится о благе всех своих преданных, пригласил к себе мудрецов, чтобы спросить, каким образом достигли они счастья. Потому что в материальном мире мы говорили о том, что есть страдания, но на самом деле, говорите себе правду, то есть и счастье. Но царь был мудр, он говорил, что навсегда на дне счастья существует бая, страх. И каким же образом уйти от этого страха? И все 9 мудрецов, о которых он задавал этот вопрос, отвечали только одно – бхакти, бхакти-йога. Бхакти-йога, который непосредственно направлен на само Ишу, который Господин и Создатель всего мироздания. Но бхакти-йога, дальше мне говорит, невозможно без принятия духовного учителя. Гуру Даватапна, Прападьете. Прападьете – это значит предаться, полностью предаться. Но тут находится необыкновенное противоречие, потому что мы все души, и самое главное наше качество – это независимость. Мы независимы. Мы свободны, делаем то, что нам хочется. И как нам пойти на такое, чтобы отдать такую нашу независимость? И поэтому нужно найти такого духовного учителя, которому отдать свою независимость не доставляет никакого труда. Найти такого учителя, который называется садгуру, то есть полностью совершенный гуру. И таким учителем был мой Шишиман Бхактидант Нарайан Гусай Махарадж. Каким образом ему предаваться было очень-очень легко. Очень-очень легко. Одну свою улыбку он забирал в наши сердца.
Но все-таки у нас требовал нас говорить научно. И если мы хотим найти духовного учителя, то он просил нас. Всегда вспоминайте это изречение из Вед. Тасман гуру пропадете от 16 шеи от таман. Шабде парачи ништятам брахмани. Шаям. В этой шлоке описываются характеристики истинного духовного учителя. Там говорится о том, что истинный духовный учитель, он полностью отрешен от материального мира. Шрила Гурудев был настолько прост, то есть, когда мы знаем, когда он путешествовал, с ним путешествие было только всего очень-очень простая одежда, которая была на нем, максимум на сменной одежде. Из вещей у него ничего не было, кроме книг, которые всегда были с ним. И всегда был с ним только маленький, очень-очень дешевенький будильник, потому что он всегда по нему отмечал время. И больше у него совершенно ничего не было. При этом мы знали, что, конечно, он миллионер-миллионер. То есть мы сами все жертвовали такие деньги, но на себя он ничего не расходовал. То есть он был совершенно прост, отрешен от всего, что было в материальном мире. Сегодня, когда я думал, что если бы он получал просто российскую пенсию, даже бы тогда он отдавал 3/4 куда-нибудь на духовные цели. Ему хватало даже такой маленькой 1/4 с пенсии российской для того, чтобы прожить. Мы знаем, что он спал максимум несколько часов в день, и он практически ничего не ел. То есть иногда нам удавалось смотреть, что он ест. Там была совсем-совсем одна горсточка в день еды. Вот. И ничто в материальном мире не интересовало его, кроме того, чтобы отдавать все, что у него есть, своему духовному учителю. Об этом сегодня Махарадж говорил, что он исполнял наставления Шри Чайтаньи Махапрабху. Строил храмы, приглашал всех на огромные-огромные парикрамы, издавал книги и учил нас садачару, учил нас, как правильно жить в этом мире, чтобы прийти к счастью. Второе качество духовного учителя, который совершенный. А какой смысл убирать несовершенного учителя, если мы хотим прийти к совершенной цели? Состоит в том, что он обладает всем знанием. Наш Гурудев обладал просто совершенным знанием. И при этом он был очень необыкновенным, потому что знание, оно очень-очень разнообразно. Когда нужно было, он мог говорить очень-очень научно. И говорил только то, что написано в Ведах. А когда нужно, он мог говорить такие же самые вещи, но очень-очень простым языком. Но еще важнее, еще прекраснее то, что в Ведах существует не только научное знание, но существует еще катха, существуют истории. И наш Гурудев был просто проявлением хари катхи. То есть он, сама хари катха явилась, хари катха, которая не отлична от флейты Шри Кришны, явилась в этот мир, как наш Шрила Гурудев. Когда Шрила Гурудев говорил свою знаменитую фразу: «А теперь оставьте этот материальный мир, идите за мной во Вриндаун», мы полностью оставляли наши тела и полностью погружались за ним во Вриндаун-Дхаму. Когда он начинал говорить о Лила Шри Кришна, о Вриндаване, мы уже забывали, где мы находимся. И с такой грустью и со слезами на глазах мы чувствовали, что все время окончено, и катха остановилась. Это была настоящая хари-катха. Это было не лекции, то, что он давал. Потому что то, что он говорил из самого духовного мира. Когда он молился вначале и говорил: «Тавай восьми, наживай твоя вина, и тебе вина дает вам, лаймам, шаранатикам». Мы понимали, что он, повторяя слова своей близкой подруги и друга Рагунат Дас Госвами, Рати Манджари, он говорит нам прямо оттуда, прямо с головки Вриндавана. И потому это самая главная характеристика садгуру, совершенного гуру, что на самом деле, хотя внешне мы видим его здесь, но он постоянно, каждую секунду находится в духовном мире. В духовном мире он все время находится рядом со своей госпожой. Потому что после этого признания, что я скрывал очень-очень долгое время эту тайну, потому что любовь невозможно открывать всем и каждому. Но сейчас я уже не могу сдержаться, я говорю тебе, что я твоя, ты самая моя жизнь, ты душа, если тебя не вижу секунду, то я умираю сразу. И теперь, когда я уже тебе открылась, что мне остается делать? Моя единственная надежда на то, что я буду всегда рядом с тобой. Когда он говорил нам это, мы понимали, что он так живет. И он обещал нам, что
хотя бы когда-нибудь, если не в этот раз, то мы должны прожить свою жизнь именно так же. Он вселил эту веру в наши сердца, а это огромный подвиг, потому что, по крайней мере, про свое сердце скажу, грязное и тяжелое, только такой сильный и мощный человек, как Шрила Гурудев, мог поднять земли. Шрила Гурудев же ки джара. Увеличить вашу веру. Когда я встретил Гурудева в 2001 году, мы не знали даже, что приедет или не приедет, но просто один слуг заставил нас 28 человек приехать из Березняков в Москву. Долго искали, где будет фестиваль. Наконец-то нашлось. И когда он приехал, это был шок для всех. Когда он открыл рот, все умерли. Дальше не буду говорить, что все знаете. Но там был один из дней, когда такого было только один раз. Сказали, каждый может подняться на сцену и подойти к Гурудеву и сделать отношение. И вот когда я выходил на сцену, у меня как-то память отключилась, я ничего не помню, я еще споткнулся и как-то покатился к нему. А потом мне сказали, что когда ты катился, он тебе говорит, так по спине был хлопнул. Я как-то не поверил, потом еще, ты говорит, так изменился сильно, когда приехал в Березняки. Все обычно до Гурудева дотрогались, а тебе, говорит, Гурудева дотронулся. Говорит, надо же, я говорит, даже не почувствовал. Потом прошло лет 10, даже может больше после этого. И опять мне одна женщина говорит, слушай, вот я помню, говорит, ты поднимался на сцену, до тебя дотронулся. Я говорю, как так вот? Неужели, говорю, это правда? Да, говорит, правда, говорит, надо же, вот дотронулся, я даже не почувствовал. И уже ехал в поезде на Алтайский фестиваль. Второй, что ли, был, который. Думаю, надо же, такая великая личность дотронулась до меня. Говорит, я не почувствовал, даже как же. И приезжаю на Алтайский фестиваль, и там. Первый, второй день началась обычная процедура, просад надо было раздавать. Я по рядам иду с кастрюлькой и раздаю просад, вот так, нагибаюсь. И вдруг сильнейший удар по спине. Бум! У меня первая реакция, как обычно, просто разворачиваюсь, вот сейчас я его шивану. Раз, и Мадхава Махарадж стоит. Извини, говорит, не знаю, почему так сделал. Сама рука ударит мне. За талию обнял, думаю, Гурудев, надо же, как ты меня услышал? Хлопок был сильный по спине. Вот Гурудев, он все слышит, он все знает. Вот Хари Кришна. Хари Кришна, Хари Гурудев. Хари Гурудев, вы сами? Возьмите, возьмите, а как же люди-то? Им это очень нужно. Исправьте сначала. Ну что? Переключим оттуда. Он говорит, переключи ничего. Обратно. Ладно. Вот этот переключи туда. Ладно. Сейчас я подожди. Вас. Он очень хотел, чтобы Шрила Гурудев все-таки почувствовать, как Шрила Гурудев его ударил. И когда он расставал просадом, он почувствовал себе большой удар. И я увидел, что это Мадхава Махарадж. Я не знаю, как почувствовал, ударил. Он шире играл. Нормально. Аштанга, дам-дам-дам, тарнам. Черна камала. Немного верба. Махабма, амштей, шагмат. Бхактинатам, дам, бисмамам, ханаш. Читание Чаритамрити. Есть очень известный стих. Санатана Госвами, обращаясь к Харидасу Бхакуру, он сказал такие слова. Иные следуют всему, но не проповедуют. Иные же проповедуют, но сами не следуют ничему. Но ты всю жизнь служишь святому имени и проповедуешь святое имя. И поэтому ты учитель всего мира. И таким учителем я узнал его Гуру Махараджа.
60 лет он делал баджан. Ежедневно он воспевал минимум один лак. Минимум один лак. Он делал баджан 60 лет. Кто из нас может это сделать? Я это не могу сделать. Поэтому я преклоняюсь перед его величием и могуществом. Даже еще до инициации его Гурудева. Он когда только услышал Маха-мантру, еще он служил в полиции, он стал воспевать сразу же лак 64 круга. Даже еще до инициации он вообще просто услышал мантру. И это пробудило в нем столько глубоких духов. Сам скажет, что он сразу же взял малу и стал испытывать лак. И очень быстро он оставил все материальные привязанности, свою молодую жену, так сказать, двое там дочерей, кажется, ну и всех остальных, в общем-то, родственников, там огромное было число родственников. Вот. И только один раз он вернулся к ним, как бы, и тот вопрос был, кажется, его один раз он к ним вернулся, был как бы, чтобы перевести. That's all. Where are your wife? Where are your mother? Oh, this Prabhu? Prabhu come? You? Yeah. Чакшурмилитам ина тасмай шри гураве намаха Нама вишну падая радикая приятмане Шишимад бхакти виданта нарайните намине. Конечно, за 5 минут я постараюсь сказать то, что на моем сердце. Для меня этот год, 2015, знаете, начало года, это год, когда я каким-то образом решил остановиться и глянуться назад, что произошло за это время. Я в этом году посмотрел, боже мой, 15-й год, это 15 лет. 15 лет я иду вместе со Шрилой Гурудевом. Я подумал, очень интересно, почему я иду за этим духовным учителем. Произошло одно очень интересное событие. Почему я пришел к этому Гурудеву. Однажды я в 2003 году посетил, пришел в комнату Шрилы Гурудева на Одесском фестивале. У нас было 8 человек. Но что произошло в этот момент, только сейчас я подумал, для меня дошло. Во время этого разговора я подошел и сказал: Гурудев, а можно я стану в этой жизни вашей флейтой? Почему я это сказал? Потому что я понял, что нужно будет рано или поздно говорить о наследии Гурудева, приводить других преданных. Я это не понял, почему я это говорю, но какой-то голос мне говорил, что я должен получить всплеск эмоциональный, всплеск благословения Шрилы Гурудева. Шрила Гурудев посмотрел на меня строго и сказал: ты сейчас женат? О, Гурудев, для меня это тогда, в тот момент, это был какой-то такой непонятный вопрос. Я сказал: нет, Гурудев, не женат еще. В этот момент взгляд Гурудева на меня обрушил огромную обиду своего взгляда. Еще? Что это значит? Ну, Гурудев, ну. Гурудев откинулся назад и пронзил меня своим взглядом.
зачем тебе это надо? Ты многие-многие жизни был женат, был замужем, имел детей, семью. Что ты еще не понял в этой жизни? Отдай эту жизнь мне, и она будет счастливая. Ну, Гурудев, ну вот... Гурудев опять на меня строго посмотрел. Я понял в его взгляде, прочитал, что что бы ты ни сказал, что бы ты ни захотел, все будет так, как я скажу. Как я пожелаю, так оно и будет. И в этот момент я испугался. Я увидел, что мысль, желание, намерение Гурудева, вот, оно настолько могущественно, что наше желание фактически ничего не стоит. Совершенно ничего не стоит. И он сказал, а теперь выходите. Я понял, что все, что я тебе сейчас сказал, для самое этого доценно. Я ушел, и многие годы я думал втайне. Ну, может, Гурудев пошутил, может, все это было незначительно, но может. Но, знаете, воля Гурудева — это практически воля Бхагавана. И буквально последние годы, когда мы встречались в обществе вайшнавов и прославляли Шрилу Гурудева, я пытался понять, да, Гурудев — это удивительная личность. Гурудев — это такая личность, которую мы должны понимать, что это самый лучший, он лучше всех. Но в конце концов, а в чем же уникальность Шрилы Гурудева? Я остановился в этом году и обратил внимание. Я был 12 лет в Исконе. 15 лет со Шрилой Гурудевой. И в чем же результат моего сознания, то, что такое Гурудев? Я спрашивал, обращался к многим вайшнавам, многим старшим преданным, и пытался по крупице собрать коллекцию истории, знания Шрилы Гурудевы. И однажды я выслушал одну историю, когда Шрила Гурудев разговаривал с моим духовным братом. И он сказал ему: смотри, раньше, до того, как ты встретил меня, у тебя был выбор между плохим и самым плохим. Но теперь, когда ты встретил, у тебя есть другой выбор. Шрила Гурудев: а какой же? Между лучшим и самым лучшим. У Гурудев: ну как это понять? Очень просто. Если ты поймешь, что такое Шуда Бхакти, ты сможешь сразу понять, что есть самое лучшее. Так в чем же на самом деле уникальность нашего Шрилы Гурудева, в отличие от других гуру? То, что эта личность впервые за многие-многие воплощения, во многие тысячелетия начал говорить на самом деле, что такое настоящее Шуда Бхакти. И однажды, когда в первый год, когда я присоединился к Гурудеву, это был 2000 год, я приехал в Москву и остановился у Шримадвананды Прабху. И благодаря ему произошла удивительная вещь. Приехала его уникальная вторая половина и рассказала мне о Шриле Гурудеве. Потом еще небольшая работа Мананды Прабху. И я понял, что на самом деле в этом есть особая истина. Шрила Гурудев однажды сказал: 50 лет я проповедую Прахлада Чавиду, 50 лет я проповедую Друва Чавиду, но у меня уже нет времени. Я должен сказать, что такое настоящее Шуда Бхакти. Потому что я сейчас это не скажу. Очень скоро я уйду из этого мира. И тогда наставления, знания Шуда Бхакти, они придут в забвение. И когда я под этим впечатлением однажды летел из Вриндавана, я накупил много-много книг Шрилы Гурудева еще на английском языке, они до сих пор еще не переведены на русский язык, такие как Гита Говинда. Я встретил своих старых друзей из Искона, которые вместе со мной летели в этом самолете. Я говорю: слушайте, знаете, у меня есть книги Гурудева, Гита Говинда, хотите посмотреть? Но! Нет! Я в этот момент понял. На самом деле уникальность Шрилы Гурудева в том, что мы имеем то, что, может быть, не сейчас, может, через некоторое время приведет к нам к пониманию и практическая реализация, что такое Шуда Бхакти. И в этом году, знаете, по милости Шрилы Гурудева, по милости вайшнавов, рядом с которыми, которые рядом со мной ходят, я начинаю понимать, что Шрила Гурудев, он нам дает понимание в этих маленьких наставлениях, в этих книгах, как подойти к Шуда Бхакти и начинать практиковать. Хари Кришна. Я думаю, маленькое наставление Шрилы Гурудева даст нам понимание, к чему мы должны прийти.
Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare. Hare Ram, Hare Ram, Ram Ram, Ram Ram. Madananda Prabhu, can you speak something? Bhagavati Namasya, Kiranjana Sharapesha, Shabhanita Yuru, Tasma Shri Guru Vinamah. На самом деле Гуру Тата очень глубока, и понять ее с нашего очень низкого уровня очень невозможно. И поэтому всегда советуется обратиться к авторитетам, чтобы понять одного Махабхагавата Вайшнава, который пришел из трансцендентного мира к нам, можно обратиться к другому трансцендентному духовному учителю, который знает его природу, который может доподлинно указать на такую личность. И после того, как в Исконе отбыл 17 лет, и когда был очередной голод, один из гуру ушел, и мы все были в отчаянии, и я каждый день молился Гору Нектаю, это был целый год, я молился Нитянанде, вот, и Ади Гуру, изначальный духовный учитель, пожалуйста, пошли мне подлинно духовного учителя. Шри Прабхупаде также молился каждый день, пожалуйста, дайте мне такого же гуру, как вы сам, чтобы я смог духовно, без боязни такого комплекса, продолжать свой духовный процесс. И в течение года я молился и исследовал многих-многих гуру. Многих гуру в Искон, которые приезжали. Я их очень много, многих знал очень давно, очень лично. Я был президентом храма в Ташкенте 10 лет, и ко мне домой приезжали, останавливались по 2, по 3, по 4 раза 6-7 гуру Искон. И у нас очень много было времени, общения. Я организовывал проповеднические туры по Средней Азии со многими из них. Я видел их очень возвышенное положение, но сердце мое вот после такого очередного коллапса, оно было в отчаянии, я не видел просвета. Они были хорошие вайшнавы, я с почтением к ним относился. Я решил, что я должен искать за пределами Искон. И тогда начали приезжать из Гауди Мадха разные духовные учителя, Бхактисиддханта Говинда Махарадж, Бхактивелла Патхирха Махарадж. Потом мы поехали в Индию, я искал еще в Индии Бхактивелла Прабхупады Махараджа. Вот. И когда я увидел Шива Гурудева, сердце оно откликнулось. Духовный учитель, он на самом деле сам выбирает нас. Мы молимся Кришне. Нитянанда Прабху – это первое распространение, первая экспансия Шри Кришны. И эта милость изначально духовного учителя принимает форму его трансцендентного спутника, наделенной этой шакти, гуру шакти, который может вытащить обусловленную душу и дать чистое шуда бхакти. Сегодня мы говорили о том, что шуда бхакти – это самое ценное. Прийти к такому Махабхагавате Вайшнаве помогает другим Махабхагавате Вайшнаве. И Шрила Гурудев был признан всеми великими вайшнавами во Врадже, и даже ему дали титул Югачари. Сам Шрила Прабхупада Бхактисиддханта Свами очень прямо указал своим последователям на Шиву Нарайана Махараджа. В тот момент, когда Шрила Бхактисиддханта Свами уходил из этого мира, он попросил именно Шрила Нарайана Махараджа положить собственными руками его в самадхи. Также попросил его, чтобы он заботился обо всем обществе, обо всех последователях. И он просил это трижды, и только лишь в третий раз, когда со слезами на глазах Бхактисиддханта Свами взял руки Шрила Нарайана Махараджа и просил: дай мне слово, что ты будешь заботиться о моих учениках. Они очень искренние, они неопытны в духовной жизни. Я собрал целую армию белых обезьян и слонов, но они неопытны. Пожалуйста, помогай им. Шрила Гурудев дал клятву: до конца своей жизни
я буду помогать всему вашему обществу, всем вашим последователям, всем вашим ученикам. И Шрила Гурудев именно взял на себя эту ответственность за наследие Шрилы Прабхупады. Несмотря на то, что политическая машина ИСККОН часто наезжала на Шрилу Гурудева, они пытались срывать его проповеднические туры по всему миру, они настраивали людей против. На самом деле они таким образом разодаривали ищущих истину искренних вайшнавов, чтобы прийти и услышать такого Махабхагават вайшнава. Потому что они знали многие, что именно Шрила Нараяна Махарадж положил своими руками в самадхи, а это многозначительно. В традиции вайшнавов тот, кто делает этот ритуал, произносит все священные мантры, которые связывают эту душу с трансцендентным миром, вот, он является проводником, и через него эта шакти продолжает идти. Это одна из таких традиционных церемоний. Вот. И сам Шрила Гурудев также говорил: я езжу по всему этому миру. Я даже на видео снимал, когда он именно это говорил, одной из нашей сестре нашей Бхадри Диди, которая всегда очень любовно делала гирлянды Гурудева. Она вообще посвятила свою жизнь проповеди, несмотря на то, что у нее было очень много разных проблем. Она всегда с любовью занималась проповедью, поддержанием храма. Храм на Семеновске, Семеновский, который сейчас тоже есть. Лично она поддерживала, она собирала пожертвования. Еще до этого она собирала пожертвования в другом храме, там 120 монахов она всех содержала. Практически она была такой мощной шакти, как мама Ешода заботилась обо всех вайшнавах. Вот. И Шрила Гурудев в очередной раз, когда он принял от нее гирлянду, он сказал: я езжу по всему этому миру, чтобы найти таких искренних душ, как ты, и всех забрать в духовный мир. Вот. Это очень утвердительно сказал Шрила Гурудев. Вот. Я лично однажды спросил Шрилу Гурудева: Шрила Гурудев, пожалуйста, очистите мое сердце от материальных желаний, пожалуйста, дайте мне шуда бхакти. Шрила Гурудев в четырех предложениях сказал: внимательно слушай харикатху, изучай писание, всему следуй и проповедуй. Все очень просто. Это на самом деле программа для каждого из нас. Если мы хотим получить шуда бхакти, мы должны делать эти очень важные вещи каждый день. Шрила Гурудева ки джай. Харе Кришна. Time is getting over. Everyone is dance. You know, see, this is Gopi Didi doing some dance. Tell all this mother, this Mata, tomorrow they are doing glory of Gurudev. У нас сейчас время закончилось, и у нас, а еще у нас сегодня танец. Завтра мы будем продолжать прославлять Шрилу Гурудева. Все говорят матери, завтра о нем скажут. No, see, Gopi Didi doing dance. Tell why else you can do this dance? Вам здесь достаточно будет места? Не, нам... Покажите, сколько. Как этот стиль появился в штате Уттар-Прадеш, в Северной Индии. В основном он исполнялся при дворце царя Джайпура. Потом он тренировался в несколько смешанных мусульманских танец. Но, в общем, этот танец катхар, от слова катхар. То есть он повествует о лилах Бхагавана. В данном случае Алила Прахи Кришна. Конкретно это танец о чем? Сейчас я вам расскажу. Это танец Радхи, собирающийся на свидание. О, Радха, ты спасительница падших душ. Ты переправляешь их на лодке через океан рождения и смертей. Медитируя на тебя, все три мира восхваляют тебя. Радха собирается на свидание с Кришной, открывает сундучок, заплетает косу, одевает на шею ожерелье, делает благоухающую гирлянду из цветов и вплетает ее в черную, подобную змее, косу. Одевает браслеты на руки и колечко с жемчужинкой в нос, в уши прекрасные серьги. Затем подводит подобные полу океана голубые глаза черным каджалом,
ставит на лоб бинген, одевает украшения на пробор. Красивая, готовая к свиданию, она красит красные губы, одевает юбку, пояс, чоли и дупату, колокольчики на ноги, ожерелье на шею и колечко на мизинец, шингар закончен. Она смущается, осторожной походкой отправляется на свидание с Кришной. Бросая искоса взгляды, она входит в лес. Вдруг, наступив на колючку, она плачет. Она идет и смотрит вдаль. «Нет, нет, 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 я туда не пойду. Там раскачиваются большие деревья, и очень темно. Свет луны освещает дорогу, по которой идет Равкика». Вдруг ее дупата цепляется за ветку, и она пугается. «Кто там ее держит?» И тут появляется Мадана Махан. Он улыбается сияющей улыбкой. На его голове корона, он в желтом тхоте, в черных, с красноватым отливом волосах павлине перо. На шее гирлянда из лесных цветов пяти видов, ожерелье из якот гунджат, сделанным Радхикой, камень Кауступха и флейта в его руках. Полны сопостяки, ты милой Man, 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 man
This dance is the our Indian dance. This is the. Yes, this is our Indian dance, not like this disco dance like this Western country. No. Индийские танцы они как не запад, не как выглядят западная дискотека. Yeah, they're all Indians dance. Their tradition how they are pleased to Krishna, how can please to Lord. There is all activities. Все индийские танцы имеют глубокий смысл о том, как удовлетворить верховную личность Бога Шри Кришна. So Indians all dance. This is the very, this is all old dance, you know. This is all old dance. They are very nice big devotee. They have what like Rai Ramananda and very lively Rasika devotee. They are written so many. How can please to Krishna? You know, the front of Jagannath, they are doing dancing. This all activities, the like this, how gopis, they are like pleased to Krishna, they are like this, this all activity like this. В индийском танце участвуют великие преданные. В индийский танец готовят великие преданные, чистые преданные, которые только побуждаемые желанием удовлетворить Господа, это Рай Рамананда и другие, Расика Вайшнава. Yeah, so this all activities, the jiva, you know, we are always searching happiness, you know, always try to happiness life. But this material are not anybody happiness. Well, why? Where they are searching happiness, this material thing. So they are not got pure happiness. Then when you are got a pure happiness, then you are seek to Lord. Why? You are part and parcel of Lord Krishna. Then you can do happiness when you try to have Krishna doing to happiness. When Krishna happiness, your activities easily you can get this happiness. Мы все мечтаем о счастье. Мы все стремимся к счастью. Но у нас пока неверные представления о том, что такое счастье. И поэтому наши усилия тщетны. Мы думаем, что счастье это собственное наслаждение чувственное. На самом деле счастье это когда доволен Кришна. Вот так вот это и есть настоящее счастье. So Srimad Bhagavat, you know, Samnakadrishis, when they are asking the Sutta Goswami question, how you can get real happiness life, then Sutta Goswami telling Sabai Punsa Paro Dharma Jata Bhakti Adhaksaje Ahetuki Apratihata Jaya Atma Sampasati. Когда Шауна Кариша, глава мудрецов, спрашивал у Сутты Госвами о том, что же является высшим счастьем, высшей природой души, тогда он ответил «Савай Пумсам Парод Гармо Ято Бактира Дхокшаджи Гайтуки Пратихата Яятма Супрасидати». Он говорит, что настоящее счастье — это когда ты всего себя отдаешь Ему от Гопшиджи, тому, который абсолютно чист от всех материальных несовершенств, тот, который изначально божественно прекрасный, и у него самые прекрасные качества. Когда душа служит этой самой прекрасной высшей личности и служит как? Она служит абсолютно бескорыстно, только лишь из эмоций любви, которые она испытывает к нему. И эти эмоции идут непрекращаемым потоком, когда вся ее жизнь превращается в океан любви к этой личности. Вот тогда, вот это и есть настоящее счастье. This dance is the, no, this is the activity is the how can please to Krishna. You know, you are always, give example, when some water, fall down here, what happened? Slowly go and mix some nali, vastri. Then slowly go to river. And last where they mix is ocean. Yeah? Why go to ocean? Why? This main, when comes the sunrise,
make some hotel. This make the water go to sky, coming again. So this is original place came from ocean. So slowly, slowly go to try to make ocean. Like this, some here one lamp. This is low. This is going high. Not going this way. Low high. Main. This is sun. Sun is the main. Their original fire is there. So always go to there. Like this, you are also always try to happiness, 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 happiness. But why try to get happiness? But why you are original, not part or partner of Krishna, he is the chief ananda. So always you are also try to search, also want to make Gyan Swarupa, also want ananda, also why you are original, Krishna is the main person. So then you are complete become happiness when worship Krishna, Lord. Чтобы понять о том, что мы созданы именно для Кришны, и именно с Ним обретем свое счастье, для этого Вайшнавы дают много материальных примеров. Говорят, посмотрите, когда светит солнце над океаном, и вода испаряется, она образует облака и идет на сушу. Там эта вода поливает землю, и ручьями постепенно с вершин это образует потоки воды, которые становятся все больше и больше, все больше и больше воды собирается, образуя уже большую реку, и все это притекает обратно в океан. Почему в океан? Потому что источником воды является океан. Она появилась из океана, она естественным образом туда истекает. Почему, когда мы зажигаем огонь, он всегда идет вверх? Потому что его источник – это солнце, он всегда будет направлен на солнце. Где же нам искать счастье? Без сомнения, наше устремление, наша жизнь тоже должна быть направлена на наш источник. Только там, где наш источник, только там и есть то, что мы ищем, только то, что нам нужно. Что же является нашим источником? Мы — сознание. Сознание, которое стремится к вечной жизни, сознание, которое стремится к мудрости, сознание, которое стремится к любви. Сачитананда называется на санскрите. Веды указывают, что источник Сачитананда, высшая Сачитананда — это сам Шри Кришна. И сам Шри Кришна подтверждает это в Ведах. Только там мы можем найти свое желаемое. Yeah, so this dance is how I can please Krishna. Вот этот данс, смысл этого данса в том, чтобы удовлетворить им Шри Кришна. That when Krishna happiness, easily you can make happiness. И когда Кришна будет счастлив, мы легко становимся счастливыми. Yeah, we are give example when you are dressing your body, you know, to decorate. And when decorate body, you stand in the front of mirror. How you can to decorate, you know, no need to decorate this shadow, you know, easily be decorated. Like this, when, who is the original? Original is the Krishna. When you try to happiness to Krishna, try to sing out to Krishna, please to Krishna, easily you can get happiness, no need to own happiness searching. Он говорит, мы все заняты поиском собственного счастья. Он говорит, сделайте по-другому, попробуйте по-другому. Говорит, вот стоите вы перед зеркалом, видите отражение. Вы хотите, чтобы вот это, сделать это отражение красиво. Не нужно отдельно его одевать в драгоценности. Вы одеваете драгоценности на тело, и это отражение становится красивым. Подобным образом не нужно тянуться к собственному счастью. Нужно просто доставить счастье Кришне, тогда ты автоматически обретешь счастье. Хорошо. So now try listen little bit Krishna's pastime. А теперь немножко о Кришне. Krishna take birth now, okay? Кришна сегодня родился. Telling Krishna's pastime is very very sweetness pastime. You know devotees they are wanting, oh Lord, I only give 2 years, Prithu Maharaj telling. Why not give 10,000 years I want? Well, why? Well, I want to listen to your whole Harikatha. Where the Harikatha is going, I want to be present there listening Harikatha. And this 2 years gave such a power, you know, when 10,000 years when listening Harikatha power gave to 2 years gave to like this power. Прито Махарадж, и повествование Кришны настолько сладостное, что великие преданные молятся о 10 тысячах
ушей, чтобы иметь, например, Приту Махарадж. Он как раз об этом и молит Господа, подарите мне 10 тысяч ушей. Зачем? Чтобы обрести силу слушать этими ушами, чтобы не пропустить ни одну харикатху и получить ее всю полностью. Yeah, so the Harikatha when coming this 10th canto is the Krishna's pastime. When Sukadeva Goswami after 9th canto he telling 10th canto. You know when coming this 10th canto now coming Krishna's pastime. He, you know what happening telling only one slope. The whole Krishna's pastime is the explained. Yeah, give example how Agastya Rishi only one palm whole ocean he drinking like he telling one. Slok glories the whole Krishna's pastime. Krishna Katha such a very beautiful, you know, he want one time, give example, like you are so much thirsty, this is sun, you know, this is the completely this is summer season. If somebody gives very nice one glass juice, what happens? One time can take all. Like this, you want drink this Krishna's pastime is sweet, there more than is sweet. So only one slok he tell it and tell the all Krishna's. Когда Шукадев Госвами рассказывал Парикшиту Махараджу Бхагаватам, он хотел в итоге рассказать ему о Кришне, но до этого рассказывал 9 песен Бхагаватам. И когда наступило время логического начать говорить о Кришне, то тогда что делает Шукадев Госвами? Он словно Агастья Муни одним залпом настолько выпил целый океан. Вот точно так же, как человек, изнывающий от жажды, залпом выпивает воду и не замечает, вот точно так же жадный дух Хари Кафи Шукадев Госвами одним залпом, одним стихом сразу же рассказал о всех играх Кришны. Like this one, this one was thirsty, tell. Yeah. So Krishna's pastime so sweet. So telling Krishna's pastime such a sweet pastime. Sukadev Goswami became very big Brahma Jnani, Chatusandhya big Jnani. But this Krishna Katha is such a very powerful when some listening some Brahma Jnani and Tapasvi. When listening, they are also led this Brahma Jnani and they are attracted this Krishna Katha. So Krishna Katha is the source of sweet. Кришна Катха настолько сладостна, настолько привлекательна, настолько притягательна, что просто обладает чудодейственным влиянием, воздействием. Она привлекает к себе не только обычного человека, она привлекает к себе и захватывает все сознание даже совершенно освобожденной личности, такой как Шукадев Госвами, великий Брахмавади. Или таких, как четыре кумара, которых абсолютно уже, казалось бы, ничего кроме Брахмана не существует. And telling this is the Bhava Aushadha Chhatra. He gave example, what is this Krishna Katha learns pastime? He gave Bhava Aushadha. Bhava meaning this material world where again died and again take birth, died again. There is so much suffering this material world. Everybody suffering. So I tell you, if you have to crush this suffering, then what can I do? You are taking this last pastime. This is like one medicine. You know, like medicine. Well, medicine is mostly the bitter. You know, so you have like this. This is allopathy. You have mouth, you have water suddenly then in the swallow. So telling this is last pastime. Some sour bully. No. This Shruti, Manodhirama, his ear and heart. Give so much nectar, little rasayana. It's not bitter, so much taste will touch Krishna Katha. Итак, Кришна Катха, Кришна Катха настолько могущественна, что спасает любую душу из круговорота рождения и смерти. Легко извлекает ее оттуда. Если Кришна Катха – это такое средство, такое лекарство, вероятно, оно тоже обладает таким же качеством, как и другие таблетки. Другие таблетки всегда горькие и невкусные. Но нет, Кришна Катха совершенно другая. Она необычайно приятная и сладка для ушей и для сердца. И в то же самое время – это самое сильное лекарство. Yeah. So, actually, Krishna, when he is coming,
this Krishna Gatha, he doing purified to 3%, you know, he do pure to. One is the who did question, second who is the telling, third who is the listening. That three, like this, three Ganges. One is the heaven planet, Mandakini, this material one, Bhagirathi, and the inside is the Bhagavati. How these three Ganges make the three planet purify, this Krishna Katha also to purify three places. Krishna Katha просто поражает своей чистительной силой. Она очищает всех. Подобно реке Ганге, которая очищает все три мира, например, на небесах она своим потоком Мандакини очищает, на среднем уровне Вселенной своим потоком Бхагиратхи и на нижней планетной системе своим потоком Бхагавати, точно так же Кришна Катха очищает всех, кто там задействован. И тот, кто спрашивает о ней, и тот, кто рассказывает ее, и все те, кто просто сидят рядом, слушают. So Krishna, no? Krishna, he coming to, when coming to the home of Devaki, there he came with eight stages, he came Krishna. So Vishwanath Gurudhagur telling why he came with eight stages, you know, eight sons, you know why? First is the six sons, Kansa become killed them. What is the six? This is the Kaam, Krodh, Lobh, Mohammad, Matsarya. First necessary, if you are, want Krishna sit your heart, first you can cleaning. Then seven stages, seven sun is the Vladev Prabhu is the Sudha Sattva and he is the like this mood of service mood, you know. So this is the situation of Bhava. So when giving this Bhava, you know there are so many symptoms of this Bhava, then Krishna is the eight stages in the Prema. Then so this is the sun Vishwanath Chakravarti Thakur, Великий Святой, объясняет глубокий эзотерический смысл всех игр Господа, всех деяний Господа. Даже когда, даже та лила, в которой Кришна появляется, при каких обстоятельствах, уже несет в себе глубокий урок для всех, практически указывает на процесс освобождения. Своим приходом Кришна освобождает нас из материального мира. Каким образом? Помните, что Кришна до того, как родился, он пришел восьмым ребенком. До этого его были убиты шесть первых детей, потом появился Баларам, и потом появился Кришна. Это и есть процесс освобождения из этого материального мира. Все тут глубоко символично. Первые шесть детей, которые убивает Камса, Камса олицетворяет собой страх. Он убивает гнев, вожделение, алчность, иллюзию, безумие и зависть. Сначала вот это в сердце мы убиваем от страха перед адом. Далее в наше сердце, наше чистое сердце тогда попадает Сандини Шакти, или олицетворением которой является Баларам. Это уровень Бхавы. И уже на этой платформе появляется Кришна, олицетворяя собой Кришна прямо. Yeah. So now Krishna, he want to appear now Krishna. Ordinary, you know, this minister came for them, they are doing very nice decorate, very nice stage, so many things like. Now he is the supreme personal to Godhead, now he coming. So necessary, how much do you decorate? So Sukadeva Goswami is telling Atha Sarva Kala Peta Kala Parama Sabha. That time everybody want doing service to Lord Krishna, that all kind of auspicious, you know, coming. That all kind of auspicious coming there. So telling this, you know, that Vrindavan he became very nicely decorated. And this earth plan is because so much happy. Krishna everywhere going Kavraji without. So this is the flower, you know, this is lotus flower blossoming, this is the daytime, the now time is the blossoming. All kind of flower, with the daytime is the blossoming, jui, belly, chameli, so nice flower. That everything that blossoming the night time. That time is the this is the ashtami, this is the moon is the half, but he today is coming to full. Why? My dynasty Krishna is the coming. So all river becomes so much happy.
Jamuna became so much happy, Krishna take sour, they are doing very sweet. So whole world become very happiness. Why? Krishna is determined. Также как президент, появляясь в одном из своих регионов, он получает огромный прием, огромную теплоту своих граждан. Когда, например, приезжает президент, то весь город будет оповещен, будут флажки, будут об этом будет напечатано в газетах, весь город будет украшать. Что говорить о том, что в эту вселенную тоже приходит сам ее господин, верховная личность Бога, Шри Кришна. И он ступает на эту планету, одну из множества планет в этой вселенной. Когда Земля ждет его, она тоже расцветает в ожидании его, чтобы доставить ему самую высшую радость. Просто рассказывается очень, очень кратко, потому что времени у нас нету. Как встречала Земля Шри Кришну? Она вся, расцвели все цветы, вся энергия, все, что Земля копила в своих недрах, она все сразу явила наружу. Появились самые прекрасные цветы, появились самым чудесным ароматом, появились самые прекрасные растения. Весь мир был укутан благоуханием, все реки были счастливы. И распустились даже ночные лотосы, которые распускают... Кришна появился ночью, а лотосы расцветают, ночью они закрытые, а днем раскрытые. Но даже лотосы все раскрылись в ожидании Кришны. И потом Кришна появился на восьмой лунный день. Восьмой лунный день — это обозначает наполовину открытый месяц. Но несмотря на то, что это был восьмой лунный день, луна все равно открылась полностью, это была полная луна, потому что все ожидали Кришну. And Vishwanath Chakravarti Thakur, he explained, when the sky coming, the cloud, that time poor person becomes so much happy. Well, who is the poor person that becomes fast, he is the happy, he is the farmer. Well, why he make the... He, planted now so much seed. Without rain, what happened? Everything became finished. Are you remembering? Four person who is the happy when he saw the cloud in the sky? Вы помните этих четырех личностей, которые радуются приходу тучи? Why? She said peacock. Oh, And she said elephant. Yeah. Can tell me why they're happy? Почему слоны радуются? The four person why became happy? Remembering nicely? Anyway? Почему павлины радуются? So, okay. А мы давно надо проговорим. Remembering that? Змеи. Okay. So tell me, this is the why happy. This is past person. Tell everybody remembering what I tell you. На этот раз нужно запомнить. You are many times you are... No, listening. Not listening. Nine times listening, but we are not doing notes, so you are not... Все, потом много раз слушали, только потому что не записывали. So I want, you know, I want to hear everybody wants to become very good lecturer, not teacher. Я хочу, чтобы все вы потом стали прекрасными лекторами. А для этого нужны обязательно обучения, тетрадки, учебники. Yeah. Индулега? Remember? No. Про четырех Кришна. Харе Кришна. Okay, go tell. Итак, full focus. Yes, yes. Итак. Вишвана Чакраварти Такур, быстренько, Вишвана Чакраварти Такур описывает, что приходу Кришну ждали особенно все живые существа попадают под эти четыре категории. Когда идет туча, черная туча, то четыре личности радуются. Первые — крестьяне начинают радоваться. Почему крестьяне начинают радоваться тучам? Ну, потому что они возделывают землю для того, чтобы получить хороший урожай. Им очень нужна вода. Тоже является главным крестьянином в этой вселенной? Брама. Брама — это главный крестьянин в этой вселенной. Он тут посадил очень много семян. Он тут постоянно, ему приходится прилагать много усилий, чтобы возделывать землю. Чего он только не делает для того, чтобы эти семена взошли. И тут наконец-то идет эта черная туча Кришна, и вот сейчас эти семена взойдут.
вторая личность, которая обычно радуется приходу тучи, это, как сказали, это в конце, слоны. Слоны почему радуются тучи? Особенно слоны радуются тучи, когда они в лесном пожаре. Когда лесной пожар, тогда выхода нет, ты умрешь. Лесной пожар невозможно никакими шлангами починить. И мечущиеся слоны в этом лесном пожаре, они просто... Единственное для них спасение, это если сейчас придет туча, и только тучи могут погасить этот лесной пожар. Кто является этими слонами в этом мире? Полубоги. Они просто изнывали под гнетом величайших демонов, которые родились в то время. У них не было шансов с ними справиться. Они были все гораздо сильнее, чем эти полубоги. И потом приход для них Кришны был как мана небесная. Следующая личность, которая радуется всегда приходу тучи, это павлины. Павлины, потому что когда играет туча, когда идет туча, тогда павлин распускает свои хвосты, распускает свои крылья и делает свои безумные танцы под звуки этого грома. Кто же является главным павлином этого мира? Махеш. Это главным павлином является Шиваджи. Его называют Нилаканта. Нилаканта, потому что во время пахтания молочного океана он проглотил яд самый сильный, от этого у него шея окрасилась. Он напоминает очень сильно павлина. Шиваджи был очень рад приходу Кришны. Точно так же, как павлины, не просто получает высшее наслаждение от этой тучи. Вот точно так для Шивы нет никакого больше наслаждения, кроме Кришны, прихода Кришны. И также devotees like Narada Muni, they like Chatakbhyod. И четвертая личность, которая нравится приходу тучи, это как птица Чатака. Птица Чатака, есть такая птица, которая пьет только лишь дождевую воду, она никогда не пьет ни из какого водоема, даже воды Ганги. Ей нужны только дождевые капли, только во время определенного созвездия. Кто же является в этом мире этими птицами Чатака? Чистые преданные, такие как Нарада. Они не могут пить ни из какого водоема. Для них единственная жизнь, откуда они черпают все силы, это Кришна. И вот этими, это такие преданные, как Нарада Муни. Вот эти четыре личности были наиболее счастливы приходу Кришны. Hello, Krishna Kanhaiya Lal Ki. Yeah. Now, Krishna. Then he Krishna took birth. Then. И вот тут рождается Кришна. And tomorrow you can celebrate very nicely. Telling Krishna how to bathe in the bride tomorrow also listen. Завтра мы еще продолжим слушать все подробности о том, как это происходило во Враче. Tomorrow you can celebrate tomorrow Girija's Govardhana Puja. И завтра еще и Гирираджа Пуджи будем делать. And Krishna himself gave benediction. Eat only one grain according to Girija's Govardhana Puja. Any life this house never satays any grain and cloth. Always is the Lakshmi style food this house. Кришна говорил, те, кто хотя бы зернышко предложат моему Гирираджу Говардану, никогда ни в чем нуждаться не будут. Сама Лакшми будет всегда находиться в их доме, сама богиня процветания. Поэтому завтра что-нибудь вкусненькое принесите для Гирираджа Говардана. Те, кто вегетарианцы, приготовьте что-нибудь вкусное. А те, кто нет, купите просто фрукты. And if possible, they are trying making this devotees make nice cake, nice any. И давайте все вместе преданы тоже что-нибудь большое с печем, там тортики, там ковардак. What is the good food they have known? They're discussing after program. Можно выбрать самые вкусные блюда, о которых мы давно мечтали, не было возможности их предложить Кришне. Можно это сделать завтра на Гирираджа. Tomorrow is the Sunday, I think. That's the holiday, eh? Sunday, yeah. Завтра yeah. Yes. So their own house they can make. Завтра выходной день можно готовить прямо с утра. What? Huh?
Hare Krishna. So you have tried chanting one mala now. Сейчас мы все вместе прочитаем круг святой Симеон. That listening one story. Then. До этого история одну. Yeah. Telling how Haribol will sit down. Садитесь. Haribol sit down listening the story then got chanting. Падайте на землю. He can tell how this holy name is the how powerful. Telling this how powerful. Послушайте, насколько могущественно святое имя. And Mahaprabhu telling, Yahai the Sarvasiddhi Hai Vasavar. Meaning is the what he can want this holy name to fulfill your whole desire. Mahaprabhu сказал, Yahai the Sarvasiddhi Hai. Это дает самое высшее совершенство. Before you are hearing this Chintamani pastime. Вы уже слышали эти истории про Чинтамани, да? Yeah. Who is the remembering this Chintamani story? Кто помнит эту историю? Chintamani story. Who is the remembering? Кто помнит? Руки поднимите, кто помнит Stand эту up. Историю. Tell, what is the Chintamani story? Значит, шел один человек. У него был с собой большой-большой мешок. И шел по лесу и увидел гору 10-рублевых купюр. Вот, он взял все эти купюры и, конечно же, положил к себе в мешок, набил себе мешок полностью до отказа, себе в карманы напихал везде. Идет счастливый полностью и видит ему навстречу опять большая куча денег. А там уже не 10-рублевые, а 100-рублевые купюры. И он, естественно, что будет делать? Он выкидывает все эти 10-рублевые и набивает свой мешок 100-рублевыми купюрами. И теперь он еще больше счастлив, идет дальше. Значит, дальше он идет, и видит у него на пути уже не 100-рублевые купюры, а лежат золотые монетки. И он думает, золото же, это, конечно же, драгоценный металл, это намного ценнее, чем какие-то бумажки. Он выкидывает все свои бумажки, набивает как может себе карманы, свой мешок золотом, сколько смог унести, столько забрал, и идет дальше. Значит, дальше ему на пути встречается философский камень. Мы знаем, да, что философский камень, он действует следующим образом. Если им дотронуться до железа, то железо немедленно превратится в золото. И он думает, зачем я буду таскать всю эту груду золота, если я могу взять только с собой маленький камушек и вот постоянно дотрагиваться им до железа и делать себе постоянно золото. То есть и не нужно не таскать никакие тяжести. Вот он выкинул все, идет налегке с одним камушком. И дальше ему на пути встречается камень, можно название, я не помню, Шьямантак, камень Шьямантак. Он действует таким образом, что независимо ни от чего, ни от железа, ни от каких других обстоятельств, он приносит своему владельцу 80 килограмм золота каждый день. И он думает, зачем мне тут еще искать какое-то железо, когда у меня есть такой замечательный камень. Выкинул философский, взял с собой Шьямантак камень. Вот, идет дальше, и тут ему попадается Чинтамани. А Чинтамани — это такой камень, для которого ничего не нужно, ни золото. То есть он исполняет сразу же любые желания. То есть не нужно ничего покупать, никому обращаться. Все, что ты загадал, хочешь пирожное, хочешь мороженое, дом, жену, все исполняет этот чудесный волшебный камушек. Вот. И святое имя как раз-таки является таким волшебным камнем Чинтамани. Ничего, кроме святого имени, повторять ничего не нужно, никаких тяжестей, ничего носить не нужно, а он вот исполняет все желания. Поэтому повторяйте святое имя. Telling, you know, this is the level you are telling. Sri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda, Sri Advaita Gadadhar, Sri Vasadi, Sri Gaur Bhakta Vrinda. You know, they are coming name with the Sri Vasa. You know, she is the incarnation of Narada Rishi. You can tell how, you know, Jyotish is telling he died in the 16th year. And in searching all scripture, he saw this is the Puran. They are telling Hare Nam, Hare Nam, Hare Nam Kevalam. Kalo Nastava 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 Gatirana Tatanita. They are telling Hare Krishna Hare Krishna, Krishna Krishna Hare Hare, Hare Ram Hare Ram, Ram Ram Hare Hare. Oh, so oh, this is telling if somebody chanting this holy name, he got everything. He is chanting this name. And when this died, he never died.
And when Mahaprabhu coming, then telling this pastime, you know, all pastime, why you are saved when you are chanting this holy name. Holy name is such a thing, if somebody want die, anybody cannot, you know, move this thing. You know, he must die. But this holy name is such a thing, if died person also give life, this holy name. Святое имя может даже подарить нам, спасти нас от смерти, подарить нам жизнь вне нашей кармы. Только Святое имя может изменить нашу карму, может изменить нашу судьбу, спасти нас от любого несчастного случая. Примером этого служит жизнь Шриваса Пандита. Когда родился Шривас Пандит, ему предрекли астрологи, что жить он будет только до 16 лет. И родители об этом знали и очень тревожились. И, соответственно, когда мальчик рос, он тоже ждал этой даты. Был очень точный прогноз до определенного дня. И он уже в детстве начинал искать пути спасения от этой неминуемой кармы. Он прочитал много писаний, перепробовал много различных способов и, наконец, наткнулся на изречение шастр Гарирнама, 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 Кевалам, Калаунасти, Ванасти, Ванасти, Гатиранита. Только лишь Святое имя является средством лишь решения любой проблемы и ничего больше. И вот тогда он начал повторять Святое имя с большой верой, все свое время. И даже наступил тот самый день, когда он должен был оставить тело. Он уже с утра сидел и повторял Святое имя, но потерял сознание. Очнулся он от пощечины у себя на лице и понял, что он не умер. И позже, когда он встречает Шри Чайтанью Махапрабху, тот его к нему к себе подзывает и говорит: «Шривас, ты помнишь, как тебе предрекли умереть в 16 лет?» «Да, конечно, Прабху, помню». «И ты помнишь, как ты долго искал способ?» «Да, конечно». «Ты помнишь, как ты повторял Святое имя перед изображением?» «Да, я помню». «И ты помнишь, что потом было пощечину мою, помнишь?» — говорит Махапрабху. «Да, я помню», — говорит Шривас. «Говорит, только потому, что ты принял спасение в Святом имени, только поэтому ты и обрел сейчас эту жизнь. Только лишь Святое имя единственное, что может исправить нашу карму». Okay, so you can very nicely chant this. Поэтому очень хорошо с верой, с любовью повторять your eyes, святые имена. And you are thinking, I am in Vrindavan. Закрываем глаза и уходим во Вриндаван. Бансивад Радха Кришна standing there. Are you sitting under this lotus feet of Radha Krishna chanting this name? Мы будем сейчас уходить в Амшивад, где под кронами этого древа желаний на драгоценном инкрустированном троне сидят Рада и Кришна. Мы сидим у их лотосных стоп и повторяем Святое имя. Те, у кого нет чёток, мы сейчас раздадим, чтобы всем желающим, кто хочет, повторять Святое имя. Те, кто мантру не знает, дайте им, пожалуйста, песенники, потому что... Чтобы приступить к Махамантре, нам необходимо прочесть мантру. Прочесть следующим образом. Шри Кришна Читания, Прабху Нитинанда, Шри Адвайта Гададхара, Шри Васади Гаура, Бхакта Вринда. Теперь мы готовы. Мы не касаемся левой рукой чёток. Мы берем их в правую руку.
находим бусину, которая у нас, вот это у нас Кришна. Мы через эту бусину не переступаем, когда мы делаем полный круг. Когда мы доходим до конца круга, мы переворачиваем, идем в обратную сторону. Первая бусина у нас вот эта крупная. Мы начинаем мантру. Пальчик указательный отстраняется в сторону. Он у нас считается грязным, поэтому мы не касаемся. Если у нас есть мешочек, то нам удобно из него выносить. Если нет, то, пожалуйста, держите его вот так. Мы начинаем мантру. Харе Кришна, Харе Кришна, Кришна Кришна, Харе Харе. Харе Рама, Харе Рама, Рама Рама, Харе Харе. Окей, sit down. Харе Кришна, окей. Sri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Sri Advaita Gadadhara Vasavikri Gaur Bhakta Vrinda Hare Krishna Hare Krishna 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 Hare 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 Rama Hare Rama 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 Hare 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 Krishna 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 Hare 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 Rama Hare Rama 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 Hare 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 Krishna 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 Hare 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 Rama Hare Rama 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 Hare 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 Krishna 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 Hare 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 Rama Hare Rama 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 Hare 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 Krishna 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 Hare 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 Rama Hare Rama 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 Hare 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 Krishna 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 Hare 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 Rama Hare Rama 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 Hare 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 Krishna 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 Hare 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 Rama Hare Rama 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 Hare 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 Krishna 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 Hare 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 Rama Hare Rama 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 Hare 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 Krishna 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 Hare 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 Rama Hare Rama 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 Hare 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 Krishna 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 Hare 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 Rama Hare Rama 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 Hare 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 Krishna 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 Hare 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 Rama Hare Rama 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 Hare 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 Krishna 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 Hare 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 Rama Hare Rama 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 Hare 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 Krishna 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 Hare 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 Rama Hare Rama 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 Hare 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 Krishna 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 Hare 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 Rama Hare Rama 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 Hare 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 Krishna Krishna Hare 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 Rama Hare Rama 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 Hare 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 Krishna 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 Hare Rama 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 Hare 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 Krishna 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 Hare Hare Rama Hare Rama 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 Hare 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 Krishna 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 Hare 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 Rama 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 Hare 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 Krishna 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 Hare Hare Rama Hare Rama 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 Hare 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 Krishna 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 Hare Rama Hare Rama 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 Hare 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 Krishna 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 Hare Hare Rama Hare Rama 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 Hare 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 Krishna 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 Hare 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 Rama Hare Rama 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 Hare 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 Krishna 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 Hare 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 Rama Hare Rama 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 Hare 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 Krishna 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 Hare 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 Rama Hare Rama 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 Hare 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 Krishna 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 Hare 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 Rama Hare Rama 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 Hare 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 Krishna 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 Hare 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 Rama Hare Rama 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 Hare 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 Krishna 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 Hare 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 Rama Hare Rama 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 Hare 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 Krishna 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 Hare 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 Rama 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 Hare Hare Krishna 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 Hare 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 Rama Hare Rama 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 Hare Hare Krishna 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 Hare Hare Rama Hare Rama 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 Hare Hare Krishna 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 Hare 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 Rama Hare Rama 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 Hare Hare Krishna Krishna Hare Hare Rama Hare Rama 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 Hare Hare Krishna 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 Hare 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 Krishna Krishna Hare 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 Rama Hare Rama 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 Hare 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 Krishna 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 Hare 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 Rama Hare Rama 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 Hare Hare
Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare. Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare. Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare. Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare. Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare. Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare. Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare. Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare. Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare. Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare. Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare. Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare. Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare. Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare. Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare. Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare. Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare. Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare. Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare. Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare. Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare. Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare. Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare. Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare. Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare. Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare. Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare. Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare. Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare. Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare. Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare. Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare. Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare. Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare. Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare. Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare. Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare. Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare. Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare. Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare. Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare. Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare. Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare. Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare. Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare. Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare.
Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare. Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare. Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare. Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare. Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare. Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare. Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare. Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare. Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare. Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare. Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare. Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare. Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare. Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare. Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare. Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare. Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare. Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare. Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare. Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare. Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Itai Gaurudra Hare Hare. Надо теперь собрать четки. Если хотите, после лекции можно подойти к Махараджу. Он вас поспрашивает и может вам подарить четки. Завтра можно будет принести, да, и поправить просто на них почитать. Есть полосы? Помню, как нас всех довели за конфетами. Чего он ступает, Махараджи? Кто первый раз пришел, подойдите к Махараджу, он вам даст четкое духовное имя. Имя на санскрите. Ты обойдешь. Спасибо! И тебе спасибо. И не трогай, не трогай, не трогайте. Спасибо. Завтра можно будет обсудить друг с другом, кто что готовит. Мама, заберите ребенка, то сейчас ничего не получится.